Роберт Рождественский. Знаешь, я хочу, чтобы каждое слово этого утреннего стихотворения вдруг потянулось к рукам твоим, словно соскучившаяся ветка сирени. Знаешь, я хочу, чтобы каждая строчка, неожиданно вырвавшись из размера и всю строфу разрывая в клочья, отозваться в сердце твоем сумела. Знаешь, я хочу, чтобы каждая буква глядела бы на тебя влюбленно и была бы заполнена солнцем, будто капля росы на ладони клена. Знаешь, я хочу, чтобы февральская вьюга покорно у ног твоих расстилалась. И хочу, чтобы мы любили друг друга столько, сколько нам жить осталось.